Вроде разные все, и, в смысле одинаковые все, и в то же время разные. Те же пейзажи. Какой-то город большой, справа. Ага. Сейчас будет написано. Большой подножие горы. А горы, если посмотреть, как расческа, такая волнистая какая-то, да? Как будто это вырезали, вот, в детстве вырезали вот эти такие холмы из бумаги. Да, Такие вот. Ну, как вот или рисовали горы. Вот именно вот так в детстве горы рисовали. Вот так абстрактно. Кто там стучит? Кстати, пиво у них тут тоже неплохое в Болгарии, да? Да, пиво дешевое, но совсем такое неплохое. вообще. Ну совсем неплохое такое. Совсем неплохое, да. Правда, оно так похоже друг на друга. Ну, на сардельку похоже. Да, это да. Может, я не большой специалист. Но Не, ну что отличается, например, там вишневое пиво или Нет, матовое? понятное дело, там нет слишком темного, оно как-то почти все здесь светлое. Ну, и само там, ну, допустим, матно не отличается так подушка. Ну, одно может чуть погорчее, другое там помягче. Но все равно Да. неплохое. Неплохой. Вот. В Бельгии, например, 1721 сорт пива. Здесь, конечно, такого нет, но оно неплохое, совсем неплохое. А стоит почти чуть-чуть подороже, чем вода. Мотивировано. Вообще не хочу. Ну, подсолнечник везде цветет. Вот болгарские просторы среди гор. А дальше нет, конечно, дальше тоже горы будут на горизонте, но там как поскучнее место, да? Там тоже будут везде подсолнечники, но что за черная дыра? Знак? А, туннель, наверное, скорее всего, где-то будет. Вот написано все понятно. При Луне и это скорость такая же. А вот разговаривать ничего. Да, туннель. А я думаю, что за черная дыра? Треугольнички. Треугольничек. А это, оказывается, гора, и в нем дырочка туннеля. Туннеля. Ну что, остановится посмотреть, что там Трояновые врата. Вот какие, Трояновые врата. Кстати, в Сербии тоже все понятно. По-русски. Школа так написано. Школа, значит школа. Зато в Венгрии. В Венгрии жуткий язык. Таких даже, ну, даже так кириллицы написано. Да. Там какие-то не английские, не французские. Какие-то свои. Да, сербский язык тоже очень понятный. Нам. Даже понятнее, чем болгарский. Болгарский письменный действительно понятно. Вот я смотрел, ехал фильмы с субтитрами, все понимаешь, как пишут субтитры. Когда говорят, ничего не понимаю. По-болгарски. Сербы, Как так можно написать? Сербы, ну так, чуть-чуть тоже немножко понимаешь. Но сербы говорят, прям школа, так написано, школа, К, ну и дальше, по алфавиту. Там у нас все стучит. Здесь что случилось? Сразу пробка.
столкнулись. Мышенюки. Смотри сразу. Это да. Это гомостик карбонат. Это что, водка, что ли? Это гомостик карбонат? Да, вот это вот, который нам так говорит, что тоже хорошая вещь. Да? Что типа, да, не Попробуйте. Нет, а типа чего? А типа водки или что? водка. Водка? Водка. Не коньяк, а водка. Ну она какая? Пшеничная или что? В чем Естественно. она? В чем? Нет, я думаю, виноградный, все, виноградный, А, пшеницы нет ничего. виноград. Пшеница А, это, чистая, наверное, типа сливовица, только водка. да, чистая виноградная водка такая. Белая она? Белая. Что еще несет, извини. Кстати, нам очень понравился близко коньяк. Ну не хуже французских коньяков. Вот чтоб не говорили, да? Ну не вкус, значит, ну. Я не утверждаю там такие коньяки французские. То есть у каждой нации, каждой народности есть свои определенные вкусности, у которых у других нет. На стоянке где мы? В Сербии, да? В Сербии? А, в Венгрии. На стоянке с турецкими этими, с голландскими турками. Они нас угостили своей, как это называется там? Долма из виноградных листьев, как. Приятные люди. Угостили нас. Попробовать, что это такое. Ничего так. Женщина с булочкой, говорит, сама испекла. Такая сладковато. Сладковато-соленые, да. Свои есть. А мы с эфиром угостили. А мы, да, российский эфир. Вот этот туннель. Да, красиво как-то. Так что автопутешествие имеет свои прелести. Да, вот эти не границы, я не помню. Есть, да, есть не границы. Вот, не помнишь этот туннель? Нет, вот сейчас помню. Красиво. Так в горе, красиво. Ага. Ну как сюда кто залез? Придется, да. То есть вот турки угостили нас этим, мы их этим. Сейчас у меня на этот самый бензин осталось, дизеля осталось очень мало. С дуру я не заправил, а мы стояли 5 часов. И осталось там уже все, на нуле почти. Впереди была заправка, я начал толкать вручную. Так подошли два парня турка, помогли толкать. Ну, господи, ну. А что, в общем, дошло, говорит, что у вас бензин, не дизель, что вам налить? Ага. Давай, говорит, помогу. Да, то есть, я говорю, в автопутешествии. Люди, конечно, солидарность людей. Не, ну есть всякие. Нет, естественно, но больше хороших, больше нормальных людей. Ну да. Говна-то, конечно, хватает. Тоже не пропустят. И... Это да. Это да, но... Вот сейчас я даже попросила парня пустить заправки через фига. Это да. Их тоже множество встреч, которых таких вот неожиданно, приятно неожиданно. Вот так же мы ехали в прошлом году, и тоже так же, нет, позапрошлом, да? Когда нас это самое, тоже так же звенело. Что-то стучало, что-то звенело. Сейчас надо поправить, выйти. Сейчас вот эта красота горная закончится.
Ты же придешь сюда. Выпьешь и скажешь да. Губит людей не пиво, губит людей вода. Это точно. Губит Как людей пейте 2 литра в день или 3 литра. Хоть лоб. людей вода. Выпить 2 литра в день или даже 3. Мне просто вода сегодня, вода, дождик сегодня ждал. Ну такой. Ну хорошо, не мелкий, не надоедливый, не нудный. А сколько час? 21,5. Вот Но здесь прохладно, здесь прохладно. Вот это холодяга. Есть, скажем, если тоже скажем вас беда. Ты не пойдешь ведь в баню, ты же придешь сюда. Вот, какие-то булочки, а эти там эти, окорочка куриные. Вон наверху солнышко, вон наверху дома, и там солнышко, смотрите. Вон, впереди. Гора как пирамида. А впереди, видишь, смотри, дома стоят, наверное. И там солнышко. Суровая мля. Сурово. Вот. Что такое суровое? А, сырое. Вот, сырое мляка. Туркиш ресторан. Ага. Вот как красиво. Да, красота. Желтое поле. Вот красиво. Красивый вид в Болгарии, конечно, красивый очень. На фоне этой красоты розовый автомобиль не гламурненький. Гламуренушек. О, булка, чизбургер, пожалуйста. Беляшка. Беляшка. Беляшка, курочка. Курочка. Беляшка это курица по-болгарски. Курица. О, какая красота, смотри. А внизу там, да? О, как красиво. Наверху мост, мы наверху находимся на мосту, а внизу под нами деревья и поля. Это поля. Поля это поля. Ну, трактор это несъедобный. Сейчас в Брюгге в одном шоколадном магазине стоит этот самый шоколадный этот Land Rover, да? Ну вот этот трактор вряд ли шоколадный. Давай что-нибудь съестное лучше. Что здесь дают? Беляшка, вот, пожалуйста. А, нет, Это какая-то подруга лежала, мне показалось, курочка. курочка. Каждому свое. Сейчас даже подруга не нужна. А курочка. Не схватил. Она смеется. Что? Трактор. А, Мощный. вот. Вот видишь, какие цены. Фанта. Вот фанточкой понравится хорошо. Колочкой. Хотя... Не, на машине нельзя часто ездить, это вредно немного. Да. Ешь и пьешь. Да. Вот именно машины видишь.
Так, дома вообще Кофе не фанту едешь, еще не пьешь, а голова работает, нужна и подпитка, и фанту эту, колу литрами пьешь. Зато и голова как дом советов работает. Раньше была же пословица. Сейчас люди не знают, что это дом совета молодежи. А раньше... Ну, опять полиция. Ну, по-моему, так стоит. В трубочку дышит, заставляет. Так, что это у нас? Какая-то гадость у нас. Смерть. Жизнь покончила самоубийством в наше стекло. Но вот здесь дорога хорошая. Сейчас я туда, по-моему, пробуемся еще. А? По-моему, там как пробуемся уже. У нас там плохая дорога. В Бургасе отвратительно, да? Я что пил, что пьет? На плакатике. Блин, прям капнуло перед камерой. Да вот. А что, вытащил?